Так що, появился звук? Алло, алло, слышно? Да, чую вас, так. Хорошо. Дуже добре. Звідки ви, Як вас звати? Зовут Олександр. Всю жизнь прожил в Северодонецке. Угу. А сейчас живу где придется. Ну, на данный момент вы де зараз? На данный момент я в Киеве. Угу. Три года прожил в Чехии. Ну, как-то так. А если говорить с Чехии, чего повернулась до Украины? Да надо. Надо по делам. Документы <гумент> там поделать. А, ну, то есть планируете ну, ну, назад на Чехию, да? Через, через неделю. Все там. Внуки там, невестка там, жена с младшим сыном там. <гум> <Да>. Чехия подобается <гум> вам? <гум> Выхода нету. Та я понимаю, а вот в Киеве ж люди живут, mm. на работу ходят. Нет, а я понимаю, но там лучше, спокойнее, жирнее, как-то так. Чего там? мы не с вами спекулировали, вы на автобусе ездили, очень. Чи... То вы были. Шавершендавер, Я но думаю, что что-то да. обличчя знайоме так, але Не впевнен. Да, ну я без я без синей рубашки, блин, без галстука меня никто не узнает. Да, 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 да. Да, так, так. То ви в самій Празі, да, Сике там, не помиляюсь, да, живота чи ну, не? Ну, недалеко від Праги. Город Кеплиця є такий. На границі з Германією. А, то ви в інший бік, ні, не знаю. Бо трошки, з іншого боку, є таке містечко Міловіце, недалеко від Млади. Болеслав? Младу, Младу, Боліслав знаю, а Міловіце Ну, ну, там стояло даже... групування радянських військ свого часу, 68 по-моему, рік. Ой, слышите? Даже у нас в Крупке, я живу в Крупке, такой небольшой городочек поднимаюся, ну, будем говорить так, клуб культуры, военного його ж ни з чем не перепутаешь. Так что ага. там так и є. Я зрозумів. Там так и є. Колони такие, все как. Так, Читали сегодня да, про ці умови перемиря, что озвучили? Та умови, ну а нічого ж не помінялась. Ну, а що може помінятися? Или я нічого не догнав, не, не встиг прочитать. Ну як. Які умови? Ну як, що миру не буде, буде перемир'я. Ну, это понятно. Так. Да, питання понятно. територій, ніхто не визнає, але типа залишається за окупантами на 49 чи 99 років. Тоже нічого нового. Там у ну, 99 а там всю жизнь, ну, люди думають. Ну, але там не сказано, чи повністю, наприклад, там Херсонська чи Запорізька область, да, Донецька. Чи по линии боевого зіткнення. Ой... Я от смотрю на это... Нет, вот так вот между нами, вот, нужно погодживаться на ці умови, чи відмовлятися. Ты знаешь, вопрос очень болезненный. По идее, надо воевать, но... Можно говорить, да, давайте, убив... Выбивать, но, сука, каждый день же пацаны гибнут, и причем причем пацаны гибнут. Но это страшно. Хотя я северодончанин, мой дом оккупирован, мой дом разбили, раз города нету. Ненавижу до скрежета зубов. Но не знаю, вот, вот не знаю. Вот в, этот, в этот момент я счастлив, что я не могу принимать какое-то решение, потому что за него надо отвечать. Не знаю, не знаю. Не знаю. Вот как-то так. Я все-таки думаю, что Россия э -э, рухнет сама по себе. Ее загнали в такую, которой возврата нету. Блин. Но я думаю, что она рухнет. И причем рухнет одним днем, как Советский Союз. Я видел, когда мне было 30 лет, <coughs> когда рухнул Советский Союз. Будет такая самая херня и в России. Дай бог, я, я обома руками за. Скажем ну, вот так. Но. Но с американцами, с Трампом, с американцами там же вообще ничего не понятно. Что у них там на уме? Какие они цели себе ставят? Не удивлюсь ничему. Хотелось бы верить, что, что мы понимаем цели, которые они ставят. Ну а на самом деле это невозможно. Но мне сдается, что сами придут на эти умовы. А что их остановит? Им сейчас нужна передышка, им очень нужна передышка. Вы же понимаете, идя на условия, які якобы предлагает Америка, они будуть пытаться дружити з Америкой. Ну типа того, що ми ж ваші условия виповнені, там не а, а як же ж тоді внутрішньому електорату продавати денацифікацію, демілітаризацію і захоплення Києва за три дні, шановні панство. Скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю, Боти нас ми, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально, тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка. Підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей! А ему очень просто продавать. Сейчас там гайки закручиваются, и все жестче и жестче. Они, как в Северной Корее, там рот никто не сможет открыть. Буквально, букв... если ничего не изменится, то буквально через полгода. Тем более, у них же стало распространено стучать друг на друга. Я думаю, что там будет все. Все будет по, по сценарию Советского Союза 1937-1939 года. Все будет на ура. Все будет на ура. Но при малейшем отклонении от линии партии что туда в манжуре не манжуре а в сибирь лес валить я думаю что так ну может и так ну а как будет никто не знает ну, побачим, вот это да. знаю одно что жизнь у них очень осложнилась и только страх навязанный десятилетиями что придут американцы и станет еще хуже их сдерживает от решительных действий. Ну, так у них это в крови. Да. Ну, Как-то так. Я думаю, так. А слушайте, а у вас такие знакомые остались с Северодонецка, с кем вы поддерживаете связок? Да. Да, да. И что да. рассказывает, да. что там сейчас происходит? Да, ну что, тишь, гладь. Нельзя сказать, что Божья благодать. <laughs> После восьми на улицу никто не выходит. Не, ну, во-первых, город 140 тысяч, Осталось тысяч коренных, тысяч восемь. Из них половина это старики, которые ну, не бросили, не, не уедут с дому, и все. И половина тысячи четыре, это ждуны. Ну, ждуны сильно разочарованы. Потому, потому что ткани на... конечно, и они разочарованы еще в 2022 году. Тут мне звонили, жаловались на судьбу. Э, ведь что, сделали, э, что сделал старший брат, зайдя в город Северодонецк. Он сразу послал машины, которые обрезали все все троллейбусные провода. Абсолютно все. На лом? Для чего? На лом да? Ну, это ж медные провода. Это медь. Ну, я же ну А что, троллейбус, инфраструктура? Вот. И сразу же задали вопрос. А дальше что? Мы ждали, что у нас будет как минимум Белгород. Ну, а в лучшем случае Питер или Москва. А оно не связалось. Ну, дальше они зашли на кладбище, вырезали кладбище, дальше они зашли на азот, и уже, в принципе, от них никто ничего не ждет. Они начали кинуть ремонтировать трубы в 20, после зимы 22-23. Поразрывали в 23 ямы. Ну, трубы, видать, поворовали новые. Короче, стоит все разрытое на временках. Ну, все как в Воронеже, в самые херовые времена. Это я не к тому, чтобы потешить самолюбие. Не, я что... заразумел, да. Меня Там... просто, цикало, да, просто да. Это... Это, это, факты. Ну, что еще? Менты получают до 110-120 тысяч. Ну, сколько их там набрали? Я не знаю, может, там человек 200 мест местных. Вот. Докторам, доктора до 1000 долларов, но ну, это получается там тоже под соточку. Вот. Ну, и все. А все остальные сосут лап. Понятно. Так что вот, так, вот такая ситуация. Города нет, города не будет, и города нет. И причем при России не будет, но ну и при Украине. Украина вернется, восстанавливать его смысла нету, потому что азота нет. Ну, ну, Предприемство полностью, что вывезли, что знищили, что попыляли, да, получается. Ну, это, это химкомбинат, там все, нержавейка, титан, блин. Понятно. Ну, вот такие дела. Да. Так, мне интересно, что тоже вот тут мне часом Донецка. Завтра война заканчивается. Вон, слышите, пришла женщина с улицы. Я сейчас в Киеве, кстати. Пришла ага. женщина с улицы и говорит: все говорят, что завтра заканчивается война. Да вы, Народ в... верит, <с: <с: а что а а война? Чё, с чем связана? С чем? Ну, по-моему, 8 число а санкции знаю, будет. В Сейчас, сейчас, скажу. Ну, ну. территории Но. будет взять в аренду. Или особенно... ну, а, ну, вот это она говорит то же самое. Окупированные территории возьмут в аренду на 90 лет. Ну, короче. Да. Ну, в магазине были говорят. На в магазине говорят, на площадке говорят, везде говорят. Оплатить, оплатить он за, за арендованной территории будет, чем нет? Ты, тише, то слышно, а сюда. да? А тут, то левая говорит. Скажешь, нет? Ни левое, ни норвежское? А как я могу легко говорить? Одни <Bayern> <laughs> <laughs> да А за Путина много людей? Так если за Путина чемоданы собрали из Москвы. А вы говорите за украинцев. Так что тут надо... Ладно. Не буду а подставлять хозяеву квартиры. А а. Да. А, ну, говорит, что даже в Киеве. Часть за Путина, а часть за украинцев. Так что громко кричать нельзя. Ну, hmm. так а кто там, там за Путина? Хай выйдут, зараз приди да? На, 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 я и так, а, я, так, и так и сказал, что чемодан, чемодан, взяли. Да. No. Ну, как-то как так. Причем что, сказать, что сегодня акция в один биг безкоштовно. <laughs> не, ну это, а что это, что, она так боится? В, в Киеве зараз что, есть... Путиноиды. Вы понимаете, Вы, я не знаю, есть или нету, но вот Донбассян поджимают везде. Типа того, что вы виноваты в том, что война началась, поэтому народ побаивается. Это мне, я ничего не боюсь. Ну, а женщина, наверное. Mm. Наверное, осторожно. Потому что чужая квартира. Ну, короче, есть, наверное, основания. Ну, может быть. Мне проще, я уехал в сервис, Там никто никого не трогает, никто ничем не интересуется. Ну, а у них тут свои. Свои правила, свои порядки, даже несмотря на то, что Киев. Ну, не знаю, знаєте, я теж з Києва, але ну, путіноїдів не зустрічав. Або ховаються, або бояться, або не знаю. Не знаю. Не знаю. Коротше, одним словом, так. Ладно, буду ужин готовити, Хорошо, Добре, добре дякую. Удачі вам. Всього доброго. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, який ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.